Йоу, парни, Гуру на битах, и сегодня, буквально час назад, вышел трек МС Хованского на второй раунд 17-го независимого батла Хип-Хоп.ру на тему «Ветер перемен». И я подумал, почему бы не снять реакцию на это, не посмотреть, что Хованский сделает на второй раунд. И вообще, я думаю, я слежу как бы за 17-м независимым отдельно, без реакции, и подумал, можно же их снимать и показывать вам свою реакцию и вместе следить. Поэтому, если вам зайдет эта реакция, ставьте лайки, пишите комментарии. И если будет набирать просмотры, то будем смотреть вместе с вами. Поэтому поехали, посмотрим, что Хова сделает. Я иду по блоку, в сраку дует ветер перемен. Кроме меня один нормальный белый рэпер Eminem. Но у сути рэперков скорее отвалится пизда, ведь чем они решат нормальный бал Хованскому поставить. У них больше не сидят Deepak Sense и Джонни Бой. Я так понял, что Мирон не сдаст трека на второй. Но пока все ноют, что оценки опустили вниз. На ютубе я ебусь с партнеркой, будто феминист. Я не за баллами, я не за выгодой, только задел меня. Я тебя выебу, тут не твоя территория. Видимо, ведь это не территория пидоров. Все давно поняли, кто из нас Армагеддон на битах, а кто суррогат. Тут половину манил переменами ветер, но Юра принес ураган. Кручу планеты как хочу, будто хула-хупом. Если чуешь ветер перемен, значит Юра дунул. Постоянно свеж и светил твои дни, куда серей. Жизнь в кино, я Саша Белый, жизнь в кино, ты Саша Грей. Холорот ебал перемены, все уже и так охуенно. Но если ветра мне проблемы принесут, то я буду сет против ветра. Холорот ебал перемены, все уже и так охуенно. Но если ветра мне проблемы принесут, то я буду сет против ветра. Я сразу скажу то, что меня удивило, это по технике. Хованский прям сильно потянулся, вот этот дабл тайм. Это, в принципе, он и слова не жевал, было все понятно, и мне кажется, раньше он такого точно не делал, это было очень клево, прям пиздатенько залетел на биты по панчам. Мне кажется, это вообще очень хорошая заявка. Я думаю, 100% он должен пройти в третий раунд, потому что по технике, по флоу все шикарно. Он реально подтянулся очень сильно, это, ну не знаю, сказывается. По панчлайнам было хорошо. Тему там, в принципе, нормально раскрыл. Я думаю, ну не прям шикарно, классно, но у него это получилось сделать. Надо посмотреть, какие там оценки ставят, до скольки, там вроде до 9 или баллов максимально, или 10, я не помню. Надо будет найти, если мы с вами будем вместе отсматривать эти заявки. Больше не буду делать по одной. Потом будем делать там по несколько штук сразу, по штук 5 возможно, ну, чтобы было удобнее сразу. И там есть же баллы за оценивание и критерии. И будем сразу с вами оценивать и смотреть. Сейчас я точно не знаю, чтобы не ошибиться, не будем пока в эти тернистые тропы лезть. Но второй раунд Хованского прям мне зашел. Я думаю, 100% должен пройти, потому что, как я уже сказал, панчи, подача, флоу, техника прям, ну, очень хорошо. Не каждый рэпер, я думаю, так сможет. Прикольно прям залетел, я не ожидал. Все давно поняли, кто из нас тут не твоя территория. На ютубе я ебусь с партнеркой, будто феминист. Я не за баллами, я не за выгодой, только задел меня. Я тебя выебу, тут не твоя территория. Видимо, ведь это не территория пидоров. Все давно поняли, кто из нас Армагеддон на битах, а кто суррогат. Тут половину манил переменами ветер, но Юра принес ураган. Конечно, понятно, в лайве он, возможно, так не сделает, но на треке это звучит очень прикольно. Поэтому Хованскому только похлопать, он молодец. А вы подписывайтесь на канал, ставьте лайки, если понравилась реакция, ставьте все равно лайки, если даже не понравилось, и подписывайтесь на канал, ведь здесь говорят правду. И беть!